И всем привет, дорогие друзья, с вами Макс и Channel New. И сегодня мы будем распаковывать новую микроволновую печь, так как старая уже отжила свое. Мы вскрываем коробку.
вода стала теплой, но не горячей. Может, еще поставим еще на 20 секунд. Горячая, но сейчас мы еще поставим на 30 секунд. Вот 30 секунд прошло, и сейчас мы будем смотреть. Вода практически стала намного горячее. Ее можно уже добавлять в чай, и можно готовить пить чай. Вот такая микроволновка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и жмите колокольчик. А пока